Голова Донецької облдержадміністрації Олександр Кіхтенко 8 квітня відвідав відкриття Донецького науково-дослідного інституту травматології та ортопедії, який відновив свою діяльність на підконтрольній Україні території регіону. Ми були тут набрі ноябрі, от в такому пускому колективі, і перед нами була, в принцип амбітна така задача це зробити тут, відкрити інститут. ортопедии и травматологии. Потому что сегодня, на сегодняшний день, к сожалению, эти профессии очень востребованы, потому что идет, практически идут боевые действия, и сегодня люди получают не только бытовые травмы, а и травмы, которые связаны с ведением боевых действий. И благодаря сегодня вот коллективу и инициативе, очень серьезных, э, активной жизненной позиции и э, доктора медицинских наук, профессора Климовицкого Владимира Ареевича и ректора Донецкого медицинского университета с помощью местных органов власти, мэра, э, главврача этой больницы. Сегодня мы видим то, что сделано практически за пять месяцев. А сделано очень много. Отремонтированы палаты, оборудование завезено современное. Это гуманитарная помощь, но мы понимаем, что не было бы этой гуманитарной помощи, если бы не было активной жизненной позиции сегодня директора этого института. Те отделения профильные, которые сейчас есть в институте, могут оказывать ту помощь, которая в Донецкой области ни в той, ни в этой, не оказывается. На сегодняшний день у нас открытое отделение политравмы, заболевания кости. Значит, на перспективе значит, отделение рассчитано на 60 коек пока. Значит, в перспективе у нас будут открываться отделения, дополнительно еще будет отделение вертебрологии, отделение нейрохирургии, детская травматология. Ну и Посмотрим, как дальше оно будет. В общем-то, это все перспектива. Сейчас наша задача это нести ургентную службу по оказанию как травматологической, так и хирургической помощи. И на первом месте это бойцам АТО, местному населению. Ну и плановая будет травматология по пересадке. Сустава ну, для всієї області буде зараз. Лікарі вже впевнено кажуть, що навіть після завершення усіх бойових дій та повернення у Донецьк на стару базу філіал інституту у красному лимані буде працювати. Титанічні зусилля значно зменшившогося колектива дозволили за місяць укомплектувати штат, віднайти та впорядкувати потоки меценатської допомоги, провести ремонт палат, змонтувати робочі приміщення Цей місяць день і ніч. Часть приехала из Донецка, часть из Артемовска, часть из попасна, из Дебальцева, очень много местных э, жителей. Но все, э, вот я не знал, что можно коллектив создать за месяц. Оказывается, видно, военные действия этому способствовали, что он создался за месяц. Перспективы какие? Ну, очень много еще нужно и аппаратура диагностическая, и научная аппаратура, институт все-таки научно-исследовательской. И надо разрабатывать новые методы лечения. То есть мы сделали, вот, немножко ушли вперед. По, э, в плане дистанционного э, проведения научных исследований. У нас сейчас Мы работаем вместе с Харьковским институтом патологии рта и суглобил. Мы работаем вместе с Киевским институтом травматологии и ортопедии. Мы работаем вместе с Служардовским институтом медицинским и с кафедрой медицинского университета, который у нас есть. И сейчас на первом плане у нас стоит это обработка тех, к сожалению, случаев, которые возникают на фронте, и разработка оказывается, это необходимо разрабатывать методы лечения миновзрыванных травм. Потому что хочешь мира, ну, готовься к этому. Немаловажная задача это подготовка медицинского персонала всей территории Краматорска, Краснолимана, Лимана, для того, чтобы мы смогли в будущем, если это потребуется, лучше, чтобы это не потребовалось, но все-таки, чтобы можно было оказывать специализированную помощь тем людям, которые пострадают и во время боевых действий, и в мирное время. Поэтому этот институт в первую очередь был и создан. Сегодня мы очень активную позицию занимаем в плане того, что мы хотим, чтобы этот регион, куда мы переехали, ну, достиг такого уровня, чтобы не стыдно было говорить о том, что медуниверситет находится в Краматорске, в Лимане, в Славянске. И часть наших преподавателей поехала в Мариуполь. Мы и там организовали филиал, чтобы охватить всю Донецкую область, Украинскую Донецкую область, охватить медицинской помощью. Более того, мы сейчас решили вопрос с Министерством здравоохранения и все выпускники, которые в этом году закончат Донецкий медуниверситет, останутся здесь работать. Прагнення колективу інституту для військових велика допомога. З емоційним підйомом військові медики ставляться до відновлення роботи інституту. Їх медичні послуги в складний час є актуальними і територіальне розташування більш ніж прийнятне. Продясь по території лікарні, я дуже був удивлені, за який період такого времени можна було так створити умови не тільки для місцевих жителів, але й тих учасників антитерористичної операції. Я думаю, що воєнні завжди як кажуть, будуть завжди нас на Будемо стараться, щоб було мирне небо, але в случае чого ми будемо завжди помощь намагатися вот этих прекрасних коллег. Для красного лиману відкриття інституту ортопедії шанс не тільки на отримання якісної медичної допомоги, але й створення нових робочих місць. Благодаря цим всем усилиям на сьогоднішній день вже 200 нових робочих місць здесь, в красному лимані. І з перспективою, що ще 100 місць робочих 105. буде. Створено. Еще 105, да? 105 будет рабочих. Я думаю, что если мы вместе начнем где-то делать, вот рядом у нас тут общежитие есть, которое, я думаю, что в ближайшее время, если все получится, мы его сделаем, чтобы приезжали родственники. Якщо тут якийсь ранений боец, щоб приїжджали люди, які здесь будуть лечиться, тут їх То Тобто ми создадим великолепнейшие условия, которые не було навіть в Донецке. А де деньги возьмуть на общежитию? Будемо гуманітарною помощь Є на сьогоднішній день проекти міжнародних фондів. На знак щасливої події колектив інституту вручив голові ОДА та іншим партнерам від влади святкові медалі з своєю рідною емблемою ортопедії. травматології Это кривое дерево, которое привязано к шесту, равняет его. Приехав в Красный Лиман, мы решили для себя, для Лимана сделать такую эмблему. Это кривая елочка, привязанная к шесту. Написано Донецкий национальный медицинский университет, институт травматологии и ортопедии на фоне озера. А ззаді герб Красного Лимана візит голови Донецької облдержадміністрації до Красного Лиману не обмежився єдиною соціально значущою установою. Делегація завітала до центра первинної медико-санітарної допомоги красного лиману. Для них медична реформа пройшла відносно безболісно. Більше проблем із невеликою зарплатнею та укомплектуванням штату. Врачі побільше нам да хріп у нас двоє. питає комплектованих речами. Укомплектованность врачами 52%, 52-53%. Да, да. То есть в районе 4 амбулатории без врачей, к сожалению. Ну, это, ну и выезжаем да. туда еженедельно своими силами. Ну вам что будет спланировано с выпускников? Да, да, у нас же наш сполком. Учіт за що слідуючим гадук нам два чекадаш на брітіщо з медичного закладу. Делегація рушила до центру реабілітації дітей із хворобами ДЦП, аутизм, серцевими та розумовими відхиленнями, де малечі були вручені солодкі подарунки.